Вот это одна из защитниц нашего сада и огорода. Знаменитая Божья коровка, как их мы в детстве называли. Вот она расположилась на моей облепихе и охраняет территорию от зловредных вредителей. Это очень отважный и смелый борец с тлёй, например. Очень полезное насекомое. Я, конечно, мешать ей не буду, пусть она дальше находится на своем боевом посту.